Здравствуйте, мои дорогие! Всех приветствую на канале Ирония. Сегодня у нас опять тема о сухом голодании. Судя по всему, эта тема интересует многих, потому что с тех пор, как я стала выкладывать видео о сухом голодании как свой дневник, для себя он полезной информацией оказался и для других, и канал помолодел очень сильно. То есть, если раньше я задумывала вообще этот канал для женщин 50+, то сейчас на меня подписаны люди от 18 лет и до 64. То есть абсолютно все возраста, потому что тема эта реально интересная. И я продолжаю, я сделала себе пометки. Сегодня пройдусь по новым метаморфозам, потому что я постоянно наблюдаю какие-то интересные новшества в своем организме, какие-то проявления. И хочу поделиться с вами, зафиксировать для себя. Потому что для, так сказать, новых подписчиков хочу сказать коротко, значит, что мне 54 года. Я на сухом голодании вот сейчас 11 месяцев. Я на еженедельном 36-часовом жестком сухом голодании, то есть на голодании без соприкасания с водой. Вот, и я делаю эти пищевые паузы. Сейчас, начиная с Нового года, я на Новый год сделала небольшой перерыв, и с Нового года опять я без перерыва каждую неделю в определенный день я на жестком сухом голодании. Чтобы, как всегда, не сильно занимать ваше время, я пробегусь по своим заметкам. Значит, что у нас важного происходит? Тонкий кишечник у нас отвечает за переваривание пищи в основном. И не надо его перегружать. Особенно вот такого типа, как я, пита, это огненный тип. И нам перед голоданием надо очистить именно тонкий кишечник. Но я не буду повторяться, об этом вы посмотрите в других видео в плейлисте «Сухое голодание», там они все есть. Почему не надо перегружать тонкий кишечник? Потому что тогда его способность вырабатывать антитела к вредным бактериям уменьшается, когда вы наедаетесь. Когда мы делаем паузу и разгружаем тонкий кишечник, то борьба с инфекциями происходит гораздо легче и активнее. Для болезней, это вот именно когда мы на сухом голодании, для болезней это самые неблагоприятные условия для развития создаются, да? Происходит иммуностимулирующий эффект у вас при вот этой вот пищевой паузе. Именно при еженедельном сухом голодании мы наблюдаем практически сразу изменения в организме. Я это могу уже 100% подтвердить. С первого же раза я стала наблюдать постоянные изменения в своем организме. Сухое голодание помогает нашим природным, уже инсталлированным в нас резервам легко противостоять заболеваниями. А мы что делаем? Мы в случае чего, мы там начинаем что-то есть, таблетками пичкаться. То есть, да, кошка что? Она начинает голодать. Когда жидкости нет, не развиваются воспалительные процессы, так как мы исключаем и еду, и воду, инфекция не может на нас влиять в этот момент. Все болезнетворные бактерии и грибки погибают в момент вашей пищевой паузы. Выходить из сухого голодания надо аккуратно и правильно, так как я сама голодаю по 36 часов. Я оставлю ссылку на видео, как правильно выходить, входить. В общем, там все посмотрите. Посмотрите в эти видео все, и вы будете знать, как вам себя вести, если вы хотите начать сухое голодание. Я сейчас говорю именно о сухом голодании. Я, конечно, соль не советуется, вообще не рекомендуется использовать при выходе. Так как я вообще очень люблю острое и соленое, я совершенно, вот буквально пару кристалликов, но я соль использую, честно говоря. Но если вы можете это, значит, как-то без соли обойтись, лучше без соли выходить. На смузи, на соках, на зелени и фруктах. Не бойтесь, что вы будете сутки с половиной без воды. Это переносится гораздо легче, чем с водой, это 100%. И имейте в виду, что кроме того, что ваше тело будет легче, вы еще и сможете вылечить вот эти вот ваши скрытые заболевания. Я пройду сейчас по плюсам сухого голода просто для тех, кто как бы не вдавался в эту тему.
Тут есть и мои выводы, и выводы других людей, которые практикуют это постоянно. Значит, плюсы сухого голода. Люди избавлялись от стенокардии, гипертонии, малокровия, хронических болезней кожи, аутоиммунных заболеваний. Это все у меня не присутствует, поэтому верим на слово. Снижается вес, снижается. Приятное ощущение в теле при отсутствии еды и воды. Могу совершенно точно подтвердить, так как я очень люблю поесть и что-нибудь вкусненькое, и попить и так далее. Действительно, ты ощущаешь очень приятные моменты, когда ты легкий, тебе не хочется ни пить, ни есть, и ты вот как-то чувствуешь свободу от этого всего. Если у вас есть отеки, они проходят, никаких отеков нет ни на лице, ни на ногах, вот у кого отекают ноги, руки. Это касается также и внутренних органов, бронхах и так далее. Кстати, вы в этот момент не особо и потеете, потому что воды-то нет, глаза не слезятся, нос не течет, никаких вот этих мокрот нету. Нет прыщей, угрей. Ну, у меня проблем с кожей нет, не могу подтвердить, но я уверена, что это так. Внешний вид улучшается, у кого есть морщины, они исчезают. Это я могу подтвердить, внешний вид действительно становится более свежим. Кожа очищается, убирается шершавость, сухость. Как ни странно, она становится мягкой и шелковистой. Хотя мы не пользуемся в этот момент кремом, допустим. Никаких нет вот этих вот сухой кожи, шелушавостей, каких-то зуда, все это пропадает. Я это вот уже говорила, что я это ощутила, и когда ты уже выходишь из голодания и начинаешь опять есть, оно возвращается. Но я надеюсь, что при периодическом голодании это все сойдет на нет, потому что оно все лучше и лучше, оно постепенно, но нормализуется все это дело. То есть я говорю сейчас о своих проблемах. У меня сухая кожа в некоторых местах, на локтях, где-то есть, в общем, сухие участки. Все это становится мягким в период пищевой паузы. Уменьшается целлюлит и совсем исчезает. Я очень надеюсь, что он совершенно исчезнет. То, что он уменьшается, это факт. Снижается давление. Я, как гипертоник, подтверждаю, что давление снижается. Снижается частота сокращения сердца. Да, это чувствуется. Улучшается состояние у больных атеросклерозом. Это не мои данные, я их собираю, интересуюсь, поэтому вам говорю. Нет одышки, улучшается работа почек. Исчезает песок в желчном пузыре. Так как у меня нет желчного пузыря, я как бы и так чувствую себя нормально. У кого гастрит или язва, все боли проходят. Нет налета на языке и неприятного запаха изо рта. И это так. Нет никаких налетов. Увеличение подвижности суставов. Я лежу вот сейчас вот в расслабленном состоянии, перед сном иногда открываю окно, у нас тут птички поют, и я лежу на кровати, вот вы не поверите, у меня ноги, как у цыпленка табака, вывернуты, и я не ощущаю никакого дискомфорта, наоборот, мне приятно в этом состоянии лежать. А я буквально несколько месяцев назад, я думала, что после операции я больше никогда не смогу так лежать. Но нет, все вернулось на круги своя. Просветление склер глаза. Действительно, я вот наблюдаю, что они посветлели. Бледнеют пигментные пятна. Может, бледнеют. Честно говоря, что-то не обратила как-то на это внимание. Надеюсь, что да. Если у вас папилломы, то они пройдут. Если вы голодаете несколько дней, то гибнут все глисты. Опухоли, узлы, все это уменьшается. Лечится даже простатит. Снижается сахар, даже у кого сахарный диабет. Он снижается без лекарств, но медленно снижается. И нормализуется формула крови, какая бы она у вас ни была. Нужно меньше сна. А я думаю, что я такая активная, я думала, что у меня бессонница. Нужно действительно меньше сна. И я стала в день пищевой паузы активна. Но вот иногда мне хочется в этот день поспать. Поспать вообще рекомендуется несколько часов. Но я прислушиваюсь к своему организму. И вот последний раз, буквально вот я голодала на той неделе, мне захотелось очень спать. Вот прям я бросила все дела, пошла легла где-то часов, наверное, не знаю, в 11 утра я легла, и до 4 я проспала. И потом вечером уже в 9 мне хотелось опять спать.
То есть прислушивайтесь, если такое бывает, то идите и спите. У меня такого не было, то есть это вот был единичный случай. До этого я, наоборот, я была очень бодрая, мне не хотелось ни спать, ничего, и у меня была полна сил. Если у вас нарушен женский цикл, то он нормализуется. Даже если провести пищевую паузу несколько раз в определенной фазе менструального цикла, можно избавиться от бесплодия. Такая информация есть. Практикующие пищевую паузу легче переносят наркоз и быстро восстанавливаются. Я наблюдала следующее, что происходит со мной. У меня слух вообще прекрасный. Но он сейчас, я заметила, что он еще больше обострился. Например, я на шумной дороге, где полно машин, я могу слышать совершенно четко направленный звук, даже не знаю, как объяснить. Какой-то гипертрофированно, четко, сильно выделяющийся звук, например, катящегося по этой же дороге сухого листка. То есть, да, шум машин должен его забивать. А я слышу именно вот этот, и причем мне он кажется прям таким ярким шумом. Причем никто не слышит, а я слышу. Я заметила, что я слышу шорох ткани. Вот человек идет, никто не обращает внимания, что у него шуршит какая-то ткань на одежде. А для меня как будто, вот знаете, микрофон подставили, и я слышу настолько сильно этот шорох, что он мне аж, ну, я не знаю, даже... Вот я подбирала, чтобы мужу объяснить это. Не могу. Вот именно вот как будто подставили туда микрофон, и вот настолько четко слышно, как будто я в наушниках, и вот у меня выделяется именно этот звук, специально его выделили, и я его слышу. То есть я стала очень обостренно слышать, и вот такими наплывами, то есть кусками такими, моментами. То есть то нормально, вот раз, что-то одно у меня очень сильно идет. Я, правда, ну, и раньше отличалась, собственно, очень обостренным слухом. То есть один раз я рассказываю, они мне не верят. Я лежала в комнате, и с закрытой дверью я услышала, что в коридоре вот такой топот какой-то ночью, топот. И я не могла понять, что. Я прислушалась, долго прислушивалась, думала, мыши лазят в стене там, или потому что в стене звук был. То есть я не выдержала среди ночи, встала, пошла на звук. И определила, откуда этот звук, и оказалось, что под окном в стене там был какой-то рой ос или что-то такое. И вот они топотали, а мне казалось, как будто лошади там бегают, просто настолько яркий этот звук был. Вот сейчас у меня это происходит очень часто. Или, например, вот буквально недавно у меня приболела птичка, и мы вот сидели, она сидит, дышит, ну их две. И никто не слышит ее дыхания, а я слышу, как будто она мне дышит прямо в ухо. То есть, ну, вот такие вот дела. Это я для себя, мне просто интересно, насколько это все будет дальше обостряться. Скоро буду как волк, слышать все. В общем, чем дальше я практикую, тем больше идей выздоровления у меня возникает. Вот сейчас дошло до меня, что я буду следить за шишкой, которая вот на ступне, на ноге, надеюсь, она уменьшится, потому что я не хочу делать вторую операцию. У меня уже побледнел сильно шрам. Как вы знаете, я уже говорила, у меня нет селезенки, и у меня есть шрам. И он сильно побледнел за это время, прям очень. И я думаю, что даже вполне возможно, что когда-нибудь он практически рассосется. Кто знает, интересно. Я перед пищевой паузой загадываю, что я хочу приобрести или от чего избавиться. И посвящаю паузу этому. Это очень полезная практика, я об этом уже говорила. Вы можете писать свои желания на первое время, да, и сжигать, например, перед тем, как вы входите в сухое голодание. Или наоборот, повесить, например, свое желание на холодильник и видеть свое намерение вот в написанном виде. А в холодильник, например, положите сок, фрукты, которые вы сможете есть на выходе. И вам будет приятно, если вы туда заглянете, вы будете знать, что через день это все будет ваше. Но можете, если вас это тяготит, потому что некоторые люди, например, не любят, когда, значит, сами себя они дразнят какой-то едой,
повесить в другое место, чтобы вообще не заходить на кухню, чтобы вас ничего не раздражало. Я думаю, что это в первое время, если вас эта еда будет раздражать, это будет только первое время. Сейчас мне все равно. Вот захожу я, что я нюхаю, я могу все что угодно делать, меня ничего не раздражает. Абсолютно. Наоборот, запахи очень приятно воспринимаются. Главное делать эту пищевую паузу не раз в месяц, не время от времени, а каждую неделю в один и тот же день. День вы выбираете сами. Часто меня спрашивают, какой лучше день выбрать. Выберите день без стресса, который вам будет удобней. Когда у вас самый спокойный день, чтобы вас никто не трогал. Вы можете даже работать, если вам это не мешает, но чтобы не было такой вот кутерьмы, что вам надо куда-то ехать, какие-то дела решать, желательно все это убрать, чтобы этот день был спокоен. И не забывайте, что во время пищевой паузы ни в коем случае нельзя курить и принимать медикаменты. Это очень важно. Если вы будете делать это в одно и то же время, вам будет уже хотеться к этому дню, как мне сейчас, вот этого именно отдыха от пищи. И это очень хорошее и приятное ощущение. Через 36 часов паузы организм перейдет на внутреннее питание. Обязательно. Не через сутки, а через 36 часов. Если вы можете, то ешьте за день до паузы сырую и растительную пищу. Если вы приучите себя к этому, вы сможете это сделать. После того, как вы попрактикуете какое-то время, вам будет легко это делать. Голодая на сухую, мы ставим наш организм в очень-очень жесткие рамки. Организм вынужден добыть из наших внутренних запасов тела и пищу, и воду. И в первую очередь в топку идут что? Опухоли, всякие измененные ткани, бляшки там, и так далее. Организм быстро, потому что мы на сухом голодании, лечит себя сам. Мы открываем доступ ко всем скрытым резервам нашего тела. И, возможно, не только тело, но и ментальная тоже сторона у нас меняется. Мне очень интересно наблюдать свои метаморфозы. Желаю вам не ограничиваться теорией, а войти в практику и ощутить на себе, что меняется в вас. И конкретные результаты. Если вы практикуете сухое голодание, напишите, пожалуйста, в комментариях, как у вас это происходило, что у вас поменялось или меняется, сколько вы практикуете, что вам это дает. Может быть, какие-то болезни вы вылечили. Я вас всех люблю, обнимаю, целую. С вами была Наташа. До новых встреч. Пока.